Кажется, что море скрывает свои тайны за завесой времени, но мы сегодня приоткроем эту завесу. Наша история начинается с того момента, когда опытный исследователь, руководствуясь надежными данными и собственной интуицией, погружается на шумные глубины. На морском дне под слоями песка и водорослей наш герой находит нечто неожиданное. Ему предстает не просто обломок, это идеально сохраненная немецкая подлодка времен Второй мировой войны. В миг открытия сердце колотится быстрее, перед глазами замирающий в тишине подводный гигант, способный рассказать множество историй, если только ты готов слушать. Что привело ее сюда? Как она скрывалась от глаз мореплавателей десятилетиями? Но всплывают не только вопросы, над которыми догадка лишь начинает формироваться, и с нынешним раскладом кажется, что его ожидания останутся не намного позже увенчанными. Однако конструкции подлодки намекают на много большее, чем просто тайна. Среди множества историй Второй мировой, исчезновение этой подлодки всегда оставалось одной из самых загадочных тайн. В какой-то момент, погруженные в толщу воды, навсегда скрылись от мира лучшие свидетельства ее последнего рейса. Но почему она решила не возвращаться на базу? Какие события стали причиной трагедии и могло ли случившееся изменить ход истории? В архивных записях сохранились лишь разрозненные данные о ее убытии и еще более взволнованные предположения о том, что могло произойти на борту. Возможно, члены экипажа получили секретный приказ или же столкнулись с чем-то из ряда вон выходящим. Обрывки фраз, устные рассказы и загадочные шифры только подогревают интерес. Быть может, секрет кроется в потерях морских боев, или же было нечто большее, чем просто обычная военная операция. Исследователь чувствует приближение разгадки, зная, что история нередко открывает свои тайны самым настойчивым. Погрузившись в море, наша команда впервые столкнулась с загадочной подлодкой лицом к лицу. Медленно пробиваясь сквозь темноту, исследователь со своей командой ощутили волнение и благоговение перед тем, что находилось перед ними. Изгибы корпуса, едва тронутого временем, заставляли задуматься о том, какой масштаб истории он скрывает. Вспышки огней подчеркивали детали, невидимые в древности, вызывая вопросы о том, что случилось в тот судьбоносный момент. И вот суровая сталь судна в свете прожекторов обнажила обрывки надписей и картину затонувших иллюзий. Это пробуждало ощущение прикосновения к чему-то живому, чему-то, что когда-то дышало, но теперь застыло во времени. Каждый скользящий взгляд открывал новые детали, как кусочки пазла огромного и невидимого мира. Но тайны еще не раскрыты, и под толщей плиты стали скрываются еще более мрачные и удивительные открытия. Что это за странные следы на корпусе и что они могут скрывать под собой? Исследовательский отряд, проникнув внутрь затонувшей подлодки, впервые ощутил дыхание времени, захватившее их в ловушке железных стен. Каждая секция корабля оказалась замерзшей фотографией из прошлого, а покатые коридоры оборачивались запутанной дорогой, ведущей к неизведанным тайникам. В узких пространствах среди старых, выцветших карт и гниющих постелей они обнаружили нечто, чего не ожидали увидеть. Огни фонарей выхватили картины из давно забытых воспоминаний. Полки, усыпанные странными пакетами и железными ящиками, закрытыми на замки, словно сами стены корабля были охраняемыми тайниками. Поверх пыльных обшивок присутствовали загадочные эмблемы, как бы намекая на тайные операции, о которых история предпочла бы молчать. Однако, внутри некоторых ящиков их ждало не только материальное наследие, но и необычайные находки, заставляющие задуматься о совмещении человеческой жизни с неизвестными элементами. Среди документов и писем, покрытых слоем времени, они обнаружили карты, маршрут которых никогда не был доведен до конца. Тонкая грань между реальностью и вымыслом начинала стираться, а смутные догадки пропитывали воздух, предвещая новые сюрпризы. И пока наш исследовательный трепет не утих, перед ним открывался один из самых удивительных аспектов этой находки. Продвигаясь все глубже в недра подлодки, наши исследователи наткнулись на нечто, что легко могло бы стать главной загадкой этой экспедиции. Прямо перед глазами предстали устройства, не встречавшиеся ни в одной из известных им моделей того времени. Эти инструменты выбивались из привычного технического арсенала корабля, словно были привнесены из другой реальности или времени. Каждый найденный объект был покрыт загадочными символами, а их назначение оставалось головоломкой. Одни устройства походили на элементы связи, другие, очевидно, должны были регулировать что-то куда более серьезное. Возможно, они были частью секретных проектировок, не вошедших в обычные технические справочники, или были созданы для задач, о которых мы можем лишь догадываться. Но что обозначают эти таинственные символы? Какие секреты скрывали эти странные механизмы и кем были те, для кого они предназначались? Капли ряби на поверхности времени дают надежду на правильные ответы, или же это были лишь обманутые ожидания, ведущие к новым открытиям. Подготовьтесь, эта головоломка станет следующим шагом в разгадке всей истории. Однако это только начало новых вопросов, ведь вскоре на глаза нашим героям попались особенные документы, не ожидавшие своих открывателей.
Прямо по курсу исследователи наткнулись на удивительную коллекцию документов, скрывавшихся годами в кромешной темноте. Ржавые металлические контейнеры оказались настоящими хранилищами истории, из которых выбились пожелтевшие страницы отчетов и писем, подобно голосам потерянного времени. Среди них старинные карты, чьи маршруты расходились в непредсказуемых направлениях, и таинственные приказы, написанные на языке, полном шифров и загадок. Тем, кто принимался расшифровывать содержимое, открылась невероятная картина. Документы бросали свет на секретные операции и подкрепляли доводы о том, что подлодка играла в событиях войны куда более значимую роль, чем предполагалось ранее. Несколько записей хранили фамилии и звания участников экипажа, оставивших за собой необъяснимое исчезновение. Но что более загадочно, среди свитков оказались записи, которые намекали на взаимодействие с неизвестной силой, изменившей судьбу экипажа. Эти же находки подвигают на новые исследования. Неужели подлодка была только частью большей игры? Документы, как никого больше, вплетали загадку в настоящий мир и шаги тех, кто был здесь когда-то. И вот, не успев постичь все послания прошлого, наши исследователи обнаруживают следы сражений, будто оживляющих память этого затонувшего великана. Свет фонарей пробивается сквозь толщу воды, высвечивая таинственные отметины на корпусе подлодки. Они словно зияющие раны прошлых битв, в которых время замерло в своих страшных проявлениях. Удары, заметные на обшивке, будто кричат о драме, разыгравшейся в морских глубинах, и держат в себе тысячи неразгаданных вопросов. Следы от артиллерийских снарядов, едва различимые под наслоениями ржавчины, наполняют картину тревогой и напряжением. Кажется, каждая вмятина рассказывает свою собственную историю о том, как подлодка вела ожесточенную борьбу за свою судьбу. Смятые металлические панели и выступающие острые фрагменты придают этой истории яркость и глубину, унося исследователей в зловещие мгновения морского боя. Встречая все новые признаки разрушения, исследователи начинают догадываться, что финальные мгновения судна были последствием жестокой встречи с врагом. Что это были за сражения? Кто оказал столь мощное сопротивление? Возможно, разгадка близка, и вскоре они найдут нечто, способное пролить свет не только на эту тайну, но и на то, что стало с теми, кто был на борту в тот роковой день. Время пришло перейти к более личным находкам, хранителям жуткой правды. В глубине, скрытой от глаз, есть что-то необъяснимо жуткое и таинственное. Наши исследователи, углубляясь в интерьеры подлодки, наткнулись на находку, напоминающую о том, что когда-то здесь жила человеческая жизнь. В одном из отсеков, среди обломков и хаоса, им предстают неопознанные останки, бережно уложенные в укромном месте. На скудном освещении формы и очертания кажутся неясными, но одно становится очевидным — это следы ушедших душ, замерших навсегда в холодной тишине. Застывшие в крепком объятии времени, эти останки вызывают множество вопросов о судьбах тех, кто оказался в плену железного гиганта. Кто были эти люди? Какие разгадки могли унести с собой в этот последний затонувший приют? Одежда в лохмотьях, еле различимые нашивки и личные вещи, лежащие рядом, будто хотят рассказать свои истории. Но время безжалостно, и ответы все так же ускользают сквозь пальцы. Исследователи чувствуют ответственность за эти души на борту, и кажется, что постепенно начинают ощущать их присутствие. Это удивительное и одновременно мрачное открытие заставляет задуматься о повторяющейся трагедии в истории человечества. Но впереди их ждет еще больше открытий и все более удивительных событий, которые могут привести к развязке этой загадочной истории. Следующая глава обещает погрузиться в тайны еще глубже, позволяя взглянуть на то, что осталось за гранью простого восприятия. В потемневших коридорах подлодки, где воспоминания и реальность переплетаются в таинственный танец, ходят легенды о призраках. Эти истории предаются шепотом, будто боясь разбудить обитателей тьмы, окутывающие металлические стены. Наши исследователи не раз замечали странное, почти сверхъестественное присутствие. Легкие движения в периферии обзора, будто кто-то наблюдал за ними из прошлого. Нервное напряжение усиливается, когда они допускают мысль, что некогда экипаж мог остаться здесь, плененный жуткими обстоятельствами. Старые морские байки описывают, как души моряков, не обретшие покой, блуждают среди стальных лабиринтов, пытаясь передать свои незаконченные истории. Необычные явления, шелест, когда должно царить безмолвие, и холодок, пробегающий по коже, порождают атмосферу трепета и загадки. Зачем запираются души здесь, что держит их в этом мире, и какую историю они хотят поведать тем, кто рискнет окунуться в тайну? Бросая взгляды на самые темные уголки и обшарив каждый дюйм корабля, исследователи стремятся разоблачить правду, заключенную в этих легендах. Вскоре их путь приведет к открытиям, которые заставят переосмыслить прошлое и настоящее, раскрывая магические моменты человеческой истории, связанные нитями с необъяснимыми явлениями. История, что последует дальше, приоткрывает глаза на величие этого подводного бестиария.
С древних времен моря считались местом, где реальность и мифы ткут свои загадочные истории. Подлодка, найденная на морском дне, не является исключением. По местным рассказам, она была не просто военным судном, а носителем необычных свойств. Легенды, передаваемые из уст в уста, повествуют о том, как во время своих последних путешествий подлодка загадочно исчезала и появлялась, будто умела обходить любую опасность. Говорят, на ее борту могли происходить необъясненные явления. Светящиеся огни, странные звуки и даже часы, замедляющие свой ход. Что-то, что живет за пределами обычного восприятия, будоражит воображение, поставив под сомнение границу между возможным и фантастическим. Добавим сюда легенду о таинственном устройстве, якобы способном влиять на морские течения или даже погоду, и подлодка обретает ауру едва ли не мистического артефакта. Эти истории находят отклик не только среди тех, кто с детства слышал легенды у костра, но и среди исследователей, вынужденных пересматривать свои представления о подлодке. Сопровождаемые богатым калейдоскопом мифов, они становятся источником вдохновения и интриг для всех, оказавшихся соприкоснувшимися с величием этой истории. Но не только мифы пленяют воображение. Возможно, следующая находка откроет завесу над шокирующими фактами, которых никто даже не предполагал. Когда кажется, что наш исследовательский труд и так уже принес множество открытий, одно из самых ошеломительных тайно ждет своего часа. Пробираясь по запыленным коридорам этой подводной реликвии, команда наткнулась на дело, от которого захватывает дух. Нечто в корне изменяющее все их предыдущие представления. За массивными дверями, которые уже многие десятилетия не знали прикосновений людей, нашлось нечто совершенно невероятное. Небольшая, но исключительная видеопленка. Серьезным вызовом оказалось не только обнаружить этот загадочный объект, но и осознать его значение. Когда любопытство и осторожность наконец уступили разуму, пленка раскрыла свои секреты. Это были снимки, сделанные с борта подлодки незадолго до ее последнего рейса. Ни один из известных историкам архивов не содержал подобного. Эти проявления были как стражи давно забытой правды. Удивительное открытие, вне всяких сомнений, связано с какой-то секретной миссией экипажа. Записи, интригующие, обрывающиеся в самом напряженном месте, оставляют больше вопросов, чем ответов, но исподволь натолкнув на мысль о том, что самым впечатляющим приключением станет то, что еще предстоит открыть. Кажется, завеса тайн начинает спадать, намекая на историях, которые расширят наше понимание о смелости и жертвенности всех тех, кто боролся за свои идеалы. Что же стало с теми, кто оставил за собой столь богатое наследие? Следующее повествование отправит нас через занавес времени обратно в прошлое, открывая страницы человеческой отваги и испытаний. Жестокие волны войны не только стерли с лица земли нацию, но и сохранили безмолвные свидетельства о судьбах людей, оставшихся в тени истории. Среди потерянных артефактов и ускользнувших подсказок особое место занимает память о моряках этой подлодки. Их история, мерцающая отголосками времени, полна невероятного мужества и трагических загадок. Экипаж, отдавший свое последнее путешествие не обратно к своим семьям, а к потаенным глубинам океана, носился с собой тени из прошлых жизней и будущее, которое так и не состоялось. Эти мужчины, проявившие стойкость в бурю противоречий, стали символом несломленного духа, несмотря на неизвестную дань, которую им пришлось уплатить. Свидетельства, найденные на борту, расползаются узорами упущенных судебных решений, заставляя задуматься о том, каково было вести эту подлодку. Их письма, наполненные мыслями о доме и сомнениях, кажутся эхом для тех, кто был влюблен в море и навсегда ушел в его объятия. Экипаж стал голосом истории, вписавший свои строки в кровавую летопись времени, но и внушающий неприходящее восхищение каждым, кто вступает в ее лоно. История эта вскоре сфокусируется в круге новых открытий, приводя нас еще ближе к пониманию той атмосферы, в которой эти моряки жили и боролись за свою судьбу.